Так, Артем Цыганков. Перепрыгивание через костер, как в детстве, помогает очиститься от паразитов. Ну, от каких-то помогает. Да, то есть это было то есть специально. Опять же, от огня зависит, да, то есть опять, как настроить огонь, какой источник огня. Э, Те, кто умеют это делать, да, то есть они умеют делать, есть определенные там ритуалы, которые позволяют тому огню, который есть, придать свойства нужного огня. Есть, берут уже от готовых источников. Вот, например, вечный огонь, вот его как зажгли, да, то есть это огонь Перуна, победителя, его как зажгли в 1945 году, так и до сих пор поддерживает. Это тот же самый огонь. И если где-то огонь потух, то идут, берут с другого огня, который существует, специальные есть горелки, и несут туда. От зажигалки или от спичек такой вечный огонь никто не зажигает. Это священный огонь, один и тот же везде, то есть который позволяет удерживать результаты этой победы.